Щонайменше дві українки були в нічному клубі Рейна у Стамбулі. Про це розповіла одна з них, жителька Рівного Наталя Вольнова. За годину до теракту дівчина опублікувала відео в інстаграмі, на якому разом зі своїми співробітниками веселиться. Через 15 хвилин після розстрілу Наталя написала у своєму Фейсбуці, що бачила вбивцю і вижила дивом за свій порятунок. Вольнова дякує поліцейському, який її затулив спиною. Попри прохання до журналістів не турбувати її, Наталя все ж таки повідомила новинам на

потому что там гильзы просто пролетали рядом. Я видела одного, но то, что я слышала, лежа на полу, я не думаю, что один человек способен в течение 15 минут расстрелять такое количество людей с разных сторон. Примерно в 3 часа ночи мы приехали в участок, и мы были за 10 дня как бы в допрос, и после этого отпечатки пальцев фотографировали. Полиция, я слышала две версии. Одним, что его убили, а вторая версия, что не поймали. Поэтому, я не знаю, говорится об одном человеке или об двух. Они ничего не разглашают, они ничего не говорят. Видимо, на это есть причина. Они меня приглашали опознать его, но, к сожалению, я видела его только со спины и в шапке, поэтому опознать его было нереально. Но опознать само фото, не человек. То есть, если вчера было еще масса людей везде, то сегодня было очень мало вообще где-либо людей. Очень много полиции, постоянно мигалки, не можешь, потому что случается мигалка, и ты опять понимаешь, что что-то может произойти.